Держи, держи. Какие Кто войска? Мазута, я танкист. А, брат, держись. А ты где? В России. Да ну, я понимаю. А что не нравятся тебе их девки, да? Мне кажется, красивые. Да, на бы Был там, да? Я? Или ты срочник? Нет, какой? У срочников пиксель. Ну, не знаю, купил себе где-то. Но мне просто пишет, что ты из Нижнего Новгорода. Нет, блядь, там... Да. Ну, какая там война в Нижнем Новгороде? В Нижнем нету. Ну, ну, что мне с тебя по слову тянуть приходится? Ну, ты как этот самый. Дед, ты танкист. Ну, ты же видишь. Нет, покажи. Что тебе показать? Хрен тебе показать? Форму покажи. Да ну, с чего я буду тебе вот это вот отчитываться? Интересно, посмотреть. Посмотришь в следующий раз, когда в кабинете у меня будешь. Почему именно у тебя? Ну, а почему нет? Все равно же заезжаешь через Ростов или через Белгород. А я в Белгороде служу. Ты типа командир, да? Ну как, рыбак. В смысле? В коромысле, в прямом смысле. Рыбак. Дедушка, не огрызайтесь, пожалуйста. Ты в каком звании, касатик? Рядовой. Смотри, какой дерзкий. Лет тебе сколько? 19. В смысле? Ты только со срочки и сразу пошел на контракт? Не, я срочку не служил. Сразу на контракт пошел? Нифига себе, откуда родом? Ростовская область. Да, соседи мы с тобой, да? Да. Казак? Не. Нет? Русский? Я не сказал казах, я сказал казак. А, ну а что, часто путают тебя с казахом, да? Да. А чего? А Не знаю. А где был там, на сопредельной территории? У нас э -э другой этот... Командование. Ну, может, в, друг в другом направлении немножко. В другом направлении от чего? От Ростова? Нет. Ну, в смысле, вы не подчиняетесь Министерству обороны или что? Да. ЧВК? А, нет, по подчиняемся Ну, ЧВК? Типа того. Редут? Нет. Раньше был в Вагнере? Я? Да. Нет. А со скольки лет воюешь? Ну, вот, 19 подписал. Ну, вот только пошел, да? Да. Да, парень. А что у тебя за войска? Что я за войск? Особый отдел, за этим А? Вот со своим пиздежом. С каким? Блядь. Кем ты сейчас общаешься? Это наш. Русский. Я понимаю, что наш. Танкист. Это командир твой? Это, это, это командир твой говорю. Не. Побра... А? побратим я конечно не говорю Это много информации да ничего лишнего да. он не говорит не пурши я ничего лишнего не говорю Чего они ссутся я не пойму мы же выполняем благородную миссию ну да, какого да. хрена они да. тут устраивают какой-то тут пастбашный цирк да, просто нельзя распространять. Ну, информацию. походу тебе и в чат рулетки нельзя сидеть так. Ну, по сути, то. Тем более, когда, ну, ты, с... сути, когда да. ты службу несешь. но ну, мы с тобой беседуем как свои. Ну, да. ну тоже. А что ты простыл или что? Да, болею. А когда назад? Чуть тебе за розовый такой. Ну я понял, что он розовый. Не за. Ты меня пугаешь. Не. Ты в Ростове родился. Ты в Ростове родился. В Ростове родился. Ростовской области. Ну расскажи что-нибудь, что сам хочешь рассказать. Я даже не знаю, что рассказать Когда хоть, как хочется, когда дома был, когда хочется домой, что ты, ну в принципе, что планируешь, как семью планируешь, про себя расскажи. Да не знаю. Образование у тебя какое? Где учился? Они а где-то не учился. Нет, тебе только. 19 лет. Где ты мог учиться? Да. А родители твои? В Ростовской область. Да. Ты с ними общаешься? Да. Что они тебе говорят? Тихо у них. Ну да. Ну, у нас тут прилетают периодически. Ну, ты, наверное, Это сам, где? Ты, да, ты, наверное, сам знаешь. Да нет, по Ростову там тоже прилетают. Ну, по Ростову, Ростов-то подальше всяко. У нас тут 30 километров до ленточки. Но ну, это... все равно говорят, что прилетают. Ну, прилетает. Я же говорю, прилетает, конечно. Конечно, прилетает. Что думаешь, солдатик? Вот твои мысли, как человека оттуда, прямо с передка. Когда это все закончится? Я даже не знаю. И я конца края не вижу. Не вижу. Сколько уже людей похоронили, капец. Ну да. Ты когда заходил, сколько осталось тех, с кем ты заходил на службу? В ну вот, вы пришли служить в подразделение, я не спрашиваю, как ага. Вот сколько осталось среди тех, с кем ты пришел? Все. Все? А что у тебя за подразделение, что у тебя все прям живые? Ты спецура какая-то? А? Ты спецура какая-то? Не могу говорить такую информацию. Не, ну, урод войск, ты же можешь сказать. Я же тебе не спрашиваю часть твою. К ВДВ относимся. Ну, понятно. Ну, значит, хорошее подразделение, раз uh, у вас uh, хорошие командиры, значит. Командиры хорошие. Псковские. А? Псковские. Не понял. Псковские спрашиваю. Нет. Нет. Что если тебя как надо просят, по одну? Ну не хочешь рассказывать, не рассказывай, расскажи, что сам хочешь. Я даже не знаю, что рассказать. А где девок брал их них? Каких? Их. Да, я просто страну Украину включил. А что они тебе говорят? Я, знал. Да, не весело. И, и меня посылают. Ну, не знаю, не знаю. Не знаю, ты пленных видел их? Не приходилось допрашивать? Нет. А мне приходилось мне не кажется, что они шизанутые совсем. Почему? А чего? Ну, как тебе сказать? Вот. Ну, представь себе, да? В сорок первом году попадается советский солдат на допрос какого-нибудь немцу. И говорит ему, а что ты пришел ко мне? Вот и они так говорят. это убедительно. Типа мы к ним пришли, да? Ну, мы же к ним пришли, солдатик, мы... Это ж правда. Ну да. И вот каждый раз я, а мне это часто приходится делать, и каждый раз я ломаю я себя через колено. Еще. так. Вот так вот. Ладно, а у тебя ко, ко мне вопросы имеются? Нет, никаких Понятно. вопросов нет. Все, прощай. До свидания. Посмотри, какие винудные нудные. Тягнешь, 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 тягнешь. В голове нуль. Пусто. Выкручиваешь, раскручиваешь, заходишь, выходишь. Ты сидят суться поруч с ним. Освободи, асфальтободителя, водителя